Почему скрипит ваша мебель из массива? Да, банально, потому что ее соединяя с помощью саморезов либо гвоздей, соединение гвоздя и дерева с течением времени начинает скрипеть, потому что дерево, оно рассыхается и соединение становится более плотным, либо наоборот широким. И там вот как раз болтающийся гвоздик, либо саморезик при движении вызывает скрип. Это банально. Будет встречаться в ваших лестницах, стульях, столах и прочем. Как это избежать? Правильные клеевые соединения решат все проблемы. Подписывайтесь на наш канал, и я расскажу и покажу, как делать правильную мебель. Переходите по ссылке в описании, у вас не будет никогда скрипящей мебели.